Фиксуем, ребята. Меняем барабан на тормоза передние. Кингпины здесь поменены, все это дело надо брейк-чембер поменять. Вот, разобрали мне трак, сняли колеса. Короче, чтобы пройти инспекцию, надо кучу дел тут сделать, но... Water pump меняем. Вот мой новый бачок. Омыватель стекол надо менять. Новые барабаны. Новая штука. Поломанная была. Брейк шуз. Тормоза. Меритор. Не знаю, хороший, посмотрим, передок. Тут надо вот этот плаг поменять. Протекает, вода туда затекает, короче. Поменять ойл в этих всех мостах нужно, в трансмиссии, чтобы все было нормально. Следующий рейс. Колесо пятое надо поменять, штучку стоит дорого. So this is new. Новый барабанчик. That's what's left your wheel seal. Oh yeah, that's a bad. And that's a new wheel seal, can you imagine? Fucking so they just didn't do a good job cleaning this thing? That, and plus it was leaking. And... Wow, that's bad. Короче, поменял новый wheel seal. Это wheel seal, это не знаю, что такое, короче, по-русски. Как это? Ну, короче, wheel seal. Кардан подтянули мне в прошлом рейсе. Вот они его под это вот сейчас рессор будут менять. Вот она моя рессора. Убитая. Приехал на инспекцию с такой рессорой, короче, вообще просто жесть. U-болт, и все резать надо. This side. Барабаны все конченые, оригинальные. Все уже надо. Отрезка. Ужас. Может, меняет мне бачок. Вот так вот смотрится. Мой разобранный Вольф. Запчасти готовы, но еще работает. Это передние барабанчики надо. Made in США. Нормально, короче. Думаю, что может быть до завтра будет готово, но сегодня походу точно не будет. Не знаю. Надо, наверное, уезжать, не мешаться им. Номера поставил. Номерочки. Вот эту вольвочку я купил, ребята. Моя Вольва, но видите, надо делать много. Будем делать. Это я уже дома. На США, американцы, не мексы. Посмотрим, насколько качественно они делают. Все будет видно после их работы. Разобрали до гаек вольвешник. Почти. Ремонт. Ладно, поедем, не будем мешаться.